В этом видео я расскажу про культовые стулья и кресла, которые не стареют сквозь десятилетия и века, а вы даже можете поставить их себе домой. А некоторые вообще представляют инвестиционную ценность, как некоторые часы Rolex или сумки Birkin. Вы узнаете, на каких стульях сидели великие художники, какие стулья снимались в кино, какой стул пришел в жилые интерьеры с подводной лодки, какие стулья были увековечены на популярных картинах и почему на разработку некоторых стульев тратят больше 10 лет. Страшно подумать, но стулья существовали не всегда. Большую часть своей истории люди сидели на камнях и на земле, но потом вдруг встали и сказали «хватит» и начали изобретать первые стулья. Впрочем, предназначены они были в основном для фараонов и знати и являлись скорее троном, символом статуса и власти. В Древней Греции и Риме придумали кресла-клисмосы с изогнутыми ножками и спинками и несколько расширили список тех, кому можно было сидеть на них, а не на камнях. В средние века популяция стульев размножилась еще больше, но стало очень много примитивных стульев грубой работы. Период Ренессанса начал это дело исправлять, и с каждым веком стулья становились все красивее и удобнее, и так вплоть до промышленной революции, с которой-то мы и начнем наш сказ о самых культовых стульях современности, которые сейчас каждый может купить себе домой, облагородить его хорошим вкусом и прослыть знатоком дизайна. Революция в дизайне мебели началась в XIX веке благодаря австрийскому предпринимателю Михаэлю Тонету. Он основал свою компанию в Австрии в 1819 году, а в 1830-х годах разработал новый метод, который позволял гнуть массивную древесину под паром, создавая изогнутые формы без необходимости резьбы или соединения отдельных частей. Это устранило трудоемкую ручную резьбу и позволило начать массовое производство, и компания начала выпускать мебель разных форм. Большой успех пришел к Тонету в 1859 году с созданием стула номер 14, известного также как стул-кафе Вена или венский стул. Этот дизайн стал иконой благодаря своей простоте, долговечности и удобству транспортировки. Стулья можно было складывать в разобранном виде и очень компактно перевозить сразу много стульев. Стул номер 14 состоял всего из 6 деталей, 10 винтов и 2 гаек, что делало его идеальным для массового производства. Он был доступен по цене, элегантен и удобен, благодаря чему быстро завоевал популярность в кафе, ресторанах и домах по всей Европе. Стулья Тонета можно увидеть на множестве полотен, например, на картине «Портрет Елены Полевицкой», «Влюбленные в кафе», в Молен Руж, на картине «Не ждали» Ильи Репина, на картине «Завтрак участников салона» в кафе «Каскад». А кресло-качалка Пикассо была срисована с его домашней кресло-качалки от фирмы Тонет. Стул Тонета постоянно мелькает в фильмах с Чарли Чаплином и снят во множестве других картин. В общем, на нем успели посидеть самые великие попы мира сего. И до сих пор стулья Тонет очень легко встретить на европейских улицах в ресторанчиках. При этом такой стул очень аутентично смотрится в современных интерьерах, перенося с собой атмосферу той эпохи. А если еще знать, что это не просто стул, а целый культурный феномен, который выпускался без изменений на протяжении более 150 лет, то его вес в интерьере сразу прибавляется, хотя сам по себе он очень легкий и при этом очень прочный. Самый французский стул – это вот такой вот полосатик. История этого складного стула началась в Европе в 1889 году. Он был разработан для быстро растущего рынка кафе и бистро, которые искали практичную, удобную и экономичную мебель для обслуживания большого количества посетителей на открытом воздухе. Стулья можно было легко складывать и убирать, что было особенно важно для кафе с ограниченным пространством. Складной металлический стул для бистро от компании Fermo повсеместно
Франца и до сих пор встречается в садах Парижа. Созданный одновременно с Эйфелевой башней, он является символом города, парижского образа жизни и культуры открытых кафе на свежем воздухе. Сегодня он предлагается во всех цветах радуги, а себе его для этой особой атмосферы можно поставить на балкончик или в загородный сад. Стул Василий, также известный как стул модели B3, был разработан венгерским архитектором и дизайнером мебели Марселем Броером в 1925 году. Во время работы учеником в Баухаусе он увидел руль велосипеда и вдохновился на создание стула, сделанного из трубчатой стали. Кресло Василий – это прекрасный пример стула, урезанного до самых основ. Трубчатая стальная рама полностью скреплена болтами и не требует сварки, а каркас удерживается стропами из ткани. Это один из первых примеров трубчатой стальной мебели, которая считается новаторским произведением модернистского движения. Простая геометрическая форма стула и использование промышленных материалов сделали его революционным дизайном на момент его создания. В 1929 году известнейший германо-американский архитектор Людвиг Мис ван дер Роhe и его коллега Лили Райх спроектировали настоящую икону модерна – Барселона Chair. Он был создан как интерьерная мебель для одной из работ архитектора – немецкого павильона на международной выставке в Барселоне 1929 года и предназначался в качестве места для королевской четы Испании во время их визита на выставку. Кресло Барселона отличается чистыми, простыми линиями и состоит из двух кожаных подушек, размещенных на раме из нержавеющей стали. Вскоре кресло стало символом модернизма и было воспринято как произведение искусства благодаря своей уникальной конструкции и эстетическому исполнению. Оно украшает черно-белую гостиную Патрика Бейтмана из «Американского психопата». А в фильме «Казино Рояль» Джеймс Бонд сидит на этих креслах в апартаментах. Оно действительно невероятно красивое, даже спустя век. Стул-бабочка, известный также как стул BKF, получил свои инициалы от Антонио Боннета, Хуана Курчана и Хорхе Феррари Хардоя. Это трио аргентинских архитекторов, спроектировавших стул в 1938 году. Кресло состоит из двух элементов – стальной рамы, состоящей из трех изогнутых труб, и съемного чехла из кожи или ткани, натянутого на эту раму. Форма кресла напоминает крылья бабочки, отсюда и его название – Butterfly Chair, и включено оно в постоянные коллекции многих музеев искусства и дизайна по всему миру, в том числе в Музее современного искусства в Нью-Йорке и Музее искусства Филадельфии. Вторая мировая война переориентировала проектировочные умы, и в 1944 году был создан стул Navy, и его разработал американец Уилтон Дингенс для использования на кораблях и подводных лодках. Изготовленный из переработанного алюминия в результате сложного процесса производства получился прочный, долговечный, устойчивый к коррозии и легкий стул, который выдерживает самые экстремальные условия на военных кораблях, включая влажность, соленую воду и удары. Хотя Navy Chair изначально был разработан для военных целей, он быстро нашел применение и в гражданских интерьерах благодаря своему универсальному дизайну и долговечности. Сегодня он используется в ресторанах, офисах, домах и многих других местах. Сейчас стул производится не только из переработанного алюминия, но и из переработанного пластика и древесины. И он также снимался во многих фильмах, особенно где есть какие-нибудь допросы или, например, в «Докторе Хаусе». Ну и классно же дома иметь стул с подводной лодки. Стул Womp, который спроектировал Эера Сааринен, в 1948 году является еще одним знаковым предметом современной мебели середины 20 века. Флоренс Нолл, одна из руководителей компании Нолл, обратилась к Сааринену с просьбой создать кресло, в котором можно было бы спрятаться. Этакое место для отдыха и релаксации. Он ответил на этот вызов, разработав кресло Womp Chair, которое обеспечивало чувство уюта и безопасности, за счет чего стало невероятно комфортным местом для отдыха. Слово womb в английском языке означает
утроба. Для такой необычной формы кресла создатель использовал инновационные для того времени материалы и технологии, включая металлический каркас, обтянутый поролоном и обивкой из ткани или кожи. Это кресло предлагает пользователю бесконечные варианты поз и дополнительное пространство для локтей и ног. В нем можно сворачиваться в самые разнообразные уютные комочки и вращаться как пупс в утробе. Вот вспомните мебель времен еще живого Сталина и Черчилля, и вам сразу станет понятно, насколько прорывным был дизайн этого кресла. Вместе с Womb Chair была разработана и атаманка, дополняющая кресло. Оригинальные экземпляры Womb Chair, особенно ранние версии, произведенные Knoll, обладают значительной коллекционной ценностью и являются желанными предметами для коллекционеров дизайнерской мебели. До сих пор кресло Womb продолжает производиться и продаваться компанией Knoll, потому что хороший дизайн будет востребован даже сквозь десятилетия. Wishbone Chair, также известный как Y-Chair, является одним из самых известных произведений дизайнера мебели Ханса Вегнера. Кресло Wishbone получило свое название именно из-за этой Y-образной спинки. Wishbone – это такая вилкообразная кость, которая находится между грудными костями у птиц, включая курицу и индейку. В англоязычных странах существует традиция, связанная с этой костью, которая особенно популярна в День Благодарения в США. Два человека берутся за концы этой косточки и загадывают желание и тянут ее в разные стороны до тех пор, пока кость не сломается. Считается, что тот, кто остался с большей частью кости, получит исполнение своего желания. А особо внимательные могут увидеть в этом стуле какие-то восточные нотки и будут молодцом, потому что этот стул был вдохновлен серией фотографий стульев династии Мин, которые увидел Вегнер и был ими очарован. Эти стулья тоже очень культовые, хотя лично мне они внешне не нравятся совершенно. На мой взгляд, они не очень удобные и уж слишком колючие для взора, но многие их ужасно любят, и я часто вижу их в современных проектах, особенно из Северной Америки и даже в домах американских знаменитостей. В 1950-х годах Ле Корбюзье и Пьер Жанере получили задание спроектировать город Чандигарх, новую столицу штата Пенджаб, что стало одним из самых масштабных и амбициозных проектов в области градостроительства и архитектуры 20 века. Большинство мебели, включая и эти стулья, были разработаны из тростника и дерева. Со временем эти стулья и другие предметы мебели стали очень популярны среди коллекционеров и любителей дизайна по всему миру. Их история и их связь с Ле Корбюзье, который также был задействован в этом проекте в роли архитектора, привлекли широкое внимание, что способствовало росту интереса и цен на эти предметы на аукционах. Со временем мебель, созданная для этого проекта, приобрела статус настоящих коллекционных предметов среди ценителей и коллекционеров дизайна. Вот так простой стул из тикового дерева стал величайшим трофейным стулом. Diamond Chair был разработан Гэри Бертоя в 1952 году в рамках его знаменитой коллекции проволочной мебели для компании Knoll. Кресло получило свое название благодаря своей алмазной форме. Оно состоит из пространственной металлической сетки, сваренной на металлическую раму, что создает воздушное и одновременно прочное сиденье. Несмотря на свою прозрачную, почти невесомую конструкцию, Diamond Chair удивительно удобен. Особенно комфортен он в сочетании со специально разработанными для него подушками для сидения. Diamond Chair подходит как для интерьеров, так и для сада или террас. У этого кресла есть кровно-проволочный брат – стул Bertoia Chair, только он предназначен для обеденной зоны, но именно Diamond Chair стал одним из наиболее узнаваемых и влиятельных произведений Бертоя, отражающих его интерес к скульптуре и исследованию пространства через мебель. Сам дизайнер сказал: «Если мы посмотрим на эти стулья, то увидим, что они в основном сделаны из воздуха, как скульптура, сквозь них проходит пространство». С тех пор, как Diamond Chair был представлен публике, он получил множество наград и признаний и был включен в постоянные коллекции многих музеев по всему миру, включая Музей современного искусства в Нью-Йорке. Лично мне это кресло напоминает
Образ, который встречается в буддистской философии, где Вселенная описывается как бесконечная сеть из множества драгоценных камней, в каждой грани которого отражаются абсолютно все другие камни. Этот образ используется для иллюстрации принципа взаимосвязанности и взаимозависимости всех явлений во Вселенной. Я нахожу для себя эту мысль очень успокаивающей и поставила бы себе это кресло как скульптурное напоминание об этой идее. Разработанный супружеской парой Чарльзом и Рэй Имс в 1950 году, Имс Molded Plastic Chair до сих пор можно увидеть во многих магазинах и домах, и они все чаще присутствуют в нашей повседневной жизни. Это самый скандинавский стул. Он настолько часто встречается в сканди-интерьерах, что уже стал практически стилевым элементом. Стул был впервые представлен в 1948 году на конкурсе Low Cost Furniture Design в Музее современного искусства в Нью-Йорке. В 1950 году он стал первым, самым массово произведенным пластиковым стулом в истории мебели. Это был первый стул, изготовленный из термопластичного полипропилена, что стало большим прорывом в использовании новых материалов в производстве мебели. А в новейших версиях Eames Chair используются и переработанный полипропилен, и более экологичные материалы. Это икона дизайна, которую Витро продает уже более полувека. Со временем были созданы различные версии стула, включая модели с разными цветами и основаниями, например, с деревянными ножками, металлической сеткой или на подставке. С момента своего создания в 1956 году кресло Eames Lounge Chair стало культовым предметом дизайна и постоянным экспонатом в музеях, таких как Музей современного искусства в Нью-Йорке. И сегодня это одно из самых знаменитых предметов мебели 20 века и до сих пор пользуется большим спросом. Например, наш заказчик сразу в техническом задании к дизайн-проекту прописал, что хочет видеть это кресло в своем кабинете в вилле на Кипре и ценит этот дизайн, хотя сфера его деятельности от дизайна очень далека. Кресло, так же как и предыдущий стул, создан супругами Имс с помощью разработанного ими особого метода сгибания фанеры. Но чтобы 2 раза не вставать, они разработали его сразу с учетом массового производства. У кресла 3 отдельные подушки, которые обтянуты кожей и прикреплены к изогнутым основаниям, в результате чего получилось эргономичное, очень удобное кресло. Со временем были представлены различные вариации и цветовые решения кресла и его оттаманки, что позволило ему адаптироваться под различные интерьеры. Eames Lounge Chair спроектирован так, чтобы служить долгие годы, и сейчас, спустя почти 70 лет, это кресло доказывает, что его замысел реализован полностью. Кресло до сих пор выглядит очень актуально. Еще одна икона дизайна – стул Swan, созданный датским архитектором и дизайнером Арне Якобсоном в 1958 году для отеля Radisson SAS Royal в Копенгагене. Swan отличается своей уникальной и узнаваемой формой, напоминающей силуэт лебедя, отсюда и название. Кресло не имеет прямых линий, только кривые, что было технологическим прорывом в то время. Кресло позволяет сидящим на нем вращаться на 360 градусов, что всех радовало и забавляло, да и сейчас динамическая посадка людям очень нравится. Swan быстро стало популярным, и несмотря на то, что изначально кресло было создано для отеля, оно нашло широкое применение в офисных, жилых и общественных интерьерах по всему миру. И это все благодаря своему универсальному дизайну и комфорту. А еще из-за своего футуристичного дизайна это кресло можно увидеть во многих фильмах про будущее, например, в «Людях в черном». Следующий экспонат, который вы точно видели, а некоторые даже его страстно хотели, это кресло Egg. Внимательный зритель тут же скажет, что оно очень похоже на предыдущий стул Swan и будет сразу же награжден шоколадной медалькой за внимательность. Это кресло спроектировано тем же Арне Якобсоном и в том же в 1958 году и для того же отеля SAS Royal в Копенгагене. Якобсон лепил модель из глины, чтобы добиться идеальной формы, а форма эта была разработана для того, чтобы создать чувство уединения для посетителей отеля, предлагая им уют и изоляцию от окружающей среды. Дизайн стула Egg Chair напоминает гладкую яичную
скорлупу, а его форма является особым достижением в дизайне стульев, объединяющим сиденье, подлокотники и спинку в одну твердую форму, выплавленную из пластика, покрытого тканью. Стул стал популярным выбором для гостиных и зон ожидания и других помещений, где люди хотят расслабиться и отдохнуть, и хотя бы на миг закрыться от всяких бармалеев и выдохнуть. Это один из самых узнаваемых примеров датского дизайна и модернизма. А оригинальные кресла Egg, особенно ранние модели, изготовленные под руководством Якобсона, обладают значительной коллекционной и инвестиционной ценностью. Их перепродают и покупают, в них инвестируют и на них зарабатывают. Архитектор и дизайнер Эера Сааринен в какой-то момент своей жизни вдруг осознал, что он ненавидит вид множества ножек, столов и стульев в комнате, назвав это уродливым, запутанным и беспокойным миром, и обзывал их «ноги спагетти». Пытаясь упростить эти необходимые опоры, он создал стул из одного материала и единой формы, который разрушал представление о том, что стул должен стоять на 4 опорах. Так родилась коллекция Tulip, напоминающая по форме тюльпан, в том числе тюльпанный стул, в котором 4 ножки заменены на один центральный постамент, напоминающий стебель цветка, и поддерживающий скульптурное сиденье, напоминающее бутон тюльпана. Он предусмотрел, что стул с таким основанием будет неудобно задвигать и отодвигать от стола, поэтому разработал вращающееся основание. Существуют различные версии Tulip Chair, включая модели с подлокотниками и без них, а также с разнообразными обивками для сидения. Tulip Chair появляется во многих фильмах и телешоу, став культовым элементом многих современных интерьеров. Он и его разные варианты вместе со столом были удостоены множества престижных наград в сфере искусства, культуры и предметного дизайна. Датский дизайнер Вернер Пантон, очарованный полимерами, которым можно придать любую форму и производить серийно, поставил перед собой задачу создать такой стул, чтобы он был полностью изготовлен из одного куска материала без швов и соединений. Получился очень красивый и элегантный стул, который был вдохновлен мыслями о будущем, о покорении космоса. Тогда повсеместно в предметном дизайне появлялись такие вот плавные футуристичные формы, которые, кстати, актуально смотрятся до сих пор. S-образная форма и гладкая поверхность представляли собой значительный прорыв в области дизайна мебели. На создание этого штабилируемого стула, первого полностью пластикового стула с консольной конструкцией, потребовалось более 10 лет исследований и разработок. Работа над идеей этого стула началась еще в 1950-х годах, а вот презентован он был только в 1967 году. В том же году началось предсерийное производство. Изначально Pantone Chair производился из жесткого пенополиуретана и покрывался глянцевой краской. В последующие годы были разработаны новые версии стула, включая версии из полипропилена, которые делали его более крепким, удобным и доступным. Эта инновационная мебельная разработка получила огромное множество международных наград в области дизайна и присутствует в коллекциях многих известных музеев. Pantone Chair спустя полвека и сейчас остается одним из самых узнаваемых и востребованных предметов мебели и отлично смотрится в современных интерьерах. Лично мне он напоминает такой красивый каллиграфический штрих, элегантно дополняющий любую картину интерьера. Кресло Плетнер, разработанное американским дизайнером Уорреном Плетнером, представляет собой еще один невероятно красивый и элегантнейший культовый предмет интерьера, который до сих пор смотрится невероятно красиво. Кресло входит в коллекцию Плетнер, которая также включает столы, стулья без подлокотников и другие предметы. Вся коллекция разработана в рамках одного дизайнерского подхода и стала символом стиля 1960-х годов. Основной особенностью дизайна Плетнер Arm Chair является его рама, состоящая из сотен стальных прутьев, сваренных вручную и расположенных в круговой манере, создающий эффект сияющего солнца. Создание одного такого кресла требует значительного количества ручного труда, потому что каждый стальной прут в раме кресла тщательно формуется и сваривается вручную, что делает каждый экземпляр уникальным.
Очень люблю эти кресла, они прекрасны. А еще мне кажется, что не существует интерьера, куда бы они не подошли. Настолько они универсальны. Еще один мой любимчик — универсальнейший стул, который вы 100% видели раньше, но, может быть, и не знали его историю. Это стул Луи Гост. Он создан французом Филиппом Старком относительно недавно, в 2002 году. Дизайн Луи Гост вдохновлен классическим стилем кресел времен Людовика XV, объединив в себе исторический силуэт с современными материалами и технологиями. Старк описывает его как почти невесомое воплощение барочного силуэта. Луи Гост Chair изготовлен из поликарбоната, что делает его удивительно прочным и устойчивым к царапинам и ударам, а также легким и прозрачным. И этот материал позволяет стулу исчезать в пространстве и создавать игру света и теней. За счет этого он идеален для маленьких пространств или там, где загромождение стульями будет излишним. С момента своего создания Луи Гост стал одним из самых продаваемых дизайнерских стульев в мире с миллионами проданных экземпляров. И все из-за универсальнейшего дизайна, который подходит как для современных, так и для классических интерьеров и может использоваться как внутри, так и на открытом воздухе. Луи Гост Chair также ценится среди коллекционеров, особенно те версии, которые выпускались в лимитированных коллекциях. Например, стулья с автографами или ограниченные серии, которые были выпущены в честь каких-либо юбилеев или специальных событий. Некоторые лимитки включали в себя сотрудничество с известными художниками и дизайнерами, которые добавляли свои уникальные элементы дизайна или декора на спинку или сиденье стула. Из-за своей популярности и узнаваемости лимитированные выпуски и специальные издания Луи Гост Chair часто имеют высокую перепродажную стоимость на аукционах и в магазинах винтажной мебели. Еще один гениальнейший стул от Филиппа Старка — это стул Masters, который также напоминает мне какую-то изящную каллиграфию, как будто авторскую роспись в интерьере. Стул Masters — это дань уважения 3 культовым стульям и мастерам, создавшим их. Это стул Series 7 от Якобсона, стул Tulip и стул DSR от супругов Имс, который еще называют стулом Эйфеля из-за его основания, напоминающего Эйфелеву башню. Контуры этих 3 стульев собираются в переплетение полимерных линий спинки стула Masters. Он также подходит и для интерьера, и для сада, и для ресторанов, и для отелей. Он есть в разных расцветках, и, подобно Луи Гост Chair, Masters Chair также был предметом лимитированных выпусков и специальных коллекций, что подчеркивает его статус в мире дизайна. Кресло Hask было разработано Патрисией Уиркиолой в 2011 году для известной мебельной компании B&B Italia. Вроде бы 10 лет не срок, но оно настолько популярно и сразу получило огромное количество премий и наград, что уже можно говорить о его культовости. Дизайн Hask Chair вдохновлен формами природы, что отражается в его особенной текстуре и конструкции. Кресло имитирует внешний вид кокона, обеспечивая чувство уюта и защищенности. Hask доступен в формате стула для столовой группы и в формате полноценного кресла для отдыха. А также он доступен с разными типами оснований, включая вращающиеся и неподвижные варианты, но еще коллекция Hask включает в себя диваны, кресла-качалки и оттаманки. Кресло спроектировано так, что на него даже смотреть мягко и уютно. Ну а если сесть, то это просто песня, оно действительно очень удобное. У него оригинальный характер, который идеально сочетается с различными интерьерами, но в основном тяготеет он к современным минималистичным пространствам, добавляя им уюта. Заказать разработку дизайн-проекта или записаться на мои курсы по дизайну можно по ссылкам в описании к видео. А отблагодарить меня и поучаствовать в жизни канала вы можете, став спонсором здесь, на YouTube, подписавшись на мой Patreon или Boosty. Все ссылки также есть в описании к видео и в описании канала. Поддержите этот ролик лайком, поделитесь им с друзьями и подписывайтесь на канал, если еще этого не сделали. До новых встреч, всем дизайн!